Приветствую вас на моем канале. Сегодня у нас на обзоре стиральная машина Bosch Logic 8 Vario Perfect. В принципе, у меня есть уже много обзоров на эту модель, но часто ее привожу. В принципе, весьма хорошая, поэтому она сейчас у нас на обзоре. Зовут меня Сергей, я занимаюсь ремонтом стиральных сушильных машин и по совместимости привожу с Германии для дальнейшей реализации у нас на нашем рынке. Сейчас немножко шумно у нас, работает стиральная машина, но думаю, мешать она в обзоре не будет. Мы будем, в принципе, говорить о внешнем состоянии, технических характеристиках. И позже, уже под конец видео, включим ее на отжим. Целый цикл стирки включать не будем, потому что это очень долго. Вот. Ну, в принципе, давайте начнем с внешнего состояния. Здесь у нас порошкоприемник. Ну, видите, в принципе, сами. Его можно вытащить здесь, нажав пальчиком. Аккуратно. Даже одной рукой можно управиться. Вот видим также состояние внутри, что никакой накипи, ничего нет. Ставится он опять-таки аккуратно в пазы и защелкивается. То есть, и он уже никуда не выйдет. Здесь у нас дополнительные функции. Time Perfect и Perfect. У нас табло на польском языке. Вот, у меня из гнечи, то есть Книтер-Шульц, легкая оглажка и больше воды, вода плюс полоскание. Ну, в принципе, по программам пробежимся немножко позже. Сейчас внешнее состояние оценим. Вот у нас Touch Control, то есть сенсорные кнопки. Вот, состояние, в принципе, передней стенки. Посмотрим. Видим, что никаких затертых мест, ничего нет. То есть техника в отличном состоянии. Это черная кольцовка, также не затертая. Ручка не сломана, хорошо держит, не провисшая. Вот у нас модель ВАЗ-28-443. Само окошко видим также в отличном состоянии. Ну, в принципе, вот возле окна. И, в принципе, резина уплотнительная, ничего не выцвело, все в хорошем состоянии, никаких повреждений нету. Здесь также форма барабана Vario Soft. На 8 кг максимальной загрузки можно спокойно добавлять. Она с этим справится без проблем. И вот аккуратно закрывается. Внизу у нас фильтр слива воды. Откручивается фильтр, можно оттуда слить воду, достать, если какие-то при стирке вещи туда попали, можно достать, там, в принципе, они в фильтре будут застревать, но все время, все равно, там, каждые 10 стирок лучше проверять. Здесь у нас аварийный сливной шланг, если нужно, если здесь, например, не откручивается, что-то застряло, можно его поднять отсюда, вытащить пластиковую защелку и, в принципе, слить воду. Здесь, в принципе, аварийный шток для слива, для открытия дверцы. То есть, если произошла какая-то аварийная ситуация, дверца заблокирована, здесь одной рукой открываем дверцу, а второй рукой чем-то острым тянем этот шток вниз. Она так может вам открыть дверцу даже в аварийной ситуации. Давайте посмотрим состояние правой стенки. Вот можете сами все оценить на свой взгляд. Полностью состояние, в каком она есть. Тоже верхняя крышка без повреждений. Не затертая, также нигде, нет нигде ударов. В хорошем состоянии. И также эта сторона. Также оценивайте, пожалуйста. Ничего не скрываю. Здесь у нас еще наклейка сохранилась с момента покупки. Также ВАЗ-28-443. То есть здесь код. Ну, немножко здесь отлипло. Также 1400 оборотов отжима. То есть вся информация, документация есть. Ну, давайте, в принципе, мы ее включим. Она у меня подключена уже к сети. Вот она засветилась. Вот у нас бавовна. 2 часа 40 минут. Сенсорные кнопки. Ну, то есть можете выбирать полностью как нужно. Это строчка стирки, если такова нужна. И, в принципе, отжим. Больше полоскания, еще плюс одно. Мне из гнечи, видим, уже скидывает на 800 оборотов отжима, потому что у нас будет Книтер-Шульц, то есть легкая оглажка. Ну, здесь, в принципе, все программы понятны.
бавовна, синтетика, то есть с предварительной стиркой, без предварительной. Вот здесь можно на каждую программу будет, естественно, разное время. Микс, шерсть, то есть полоскание, отжим, откачка, экстра короткая стирка 15 минут, вот 330 градусов, 1400 оборотов можно поставить, если нужно. Очень деликатный спорт, джинсы, то есть все, в принципе, понятно. Ну, если какие-то непонятки, можете обращаться, в принципе, ко мне за дополнительной консультацией, если у меня ее приобрели. Ну, давайте, в принципе, мы ее включим на отжим. Сейчас там сзади откачивает еще одна стиральная машина, но, думаю, не проблема. И так услышим, как она работает. Все, запустили. И поехали. Вот здесь у нас еще выбито Eco Silence Drive, также тач-контролем. То есть Eco Silence Drive, это она оснащена инверторным двигателем. То есть работает очень тихо и по энергоупотреблению также весьма хорошая стиральная машина. Класс энергоэффективности А3+. Вот видим само вращение. Можете сами. Вот уже в это время у нас работает помпа. Но только ее практически не слышно, потому что она в очень хорошем состоянии. Вот у нас уже пошел на отжим верхний мотор. Ну, сейчас работает еще одна стиральная машина. То есть на ее фоне слышно. Вот мы стоим возле этой. И, то есть уровень шума можете сами оценивать. Ну, сейчас она выйдет на более мощные обороты. Там уже можно будет оценить. Сейчас идет предварительный отжим, то есть у нас смотрит, также стоят датчики баланса, дисбаланса, то есть они смотрят за тем, хорошо ли расположены вещи для отжима или нет. То есть она сперва, чтобы не ходить ходуном, как говорится, должна выровнять вещи, разложить их, и тогда уже пойдет на отжим. Внизу у нас 4 прорезиненных ножки, то есть ее можно выставить идеально по уровню, без какого-то либо шата, и будет она отжимать вам идеально просто. Они зажимаются гайками, то есть не будет откручиваться в режиме эксплуатации. То есть, как будет стоять, как вы ее выставите, так она будет и стоять. У нас на заднем фоне сейчас работает щеточного типа стиральная машина. Но давайте вот ближе сюда. Вот уровень шума можете сами услышать. Работает прям очень тихо. И это уже 1400 оборотов. Сейчас еще она добавит немножко. Это около 1000 сейчас. Но спустя некоторое время она подойдет на 1400. Вот она еще добавляет обороты. Стиральная машина в идеальном состоянии, то есть я, естественно, когда привожу технику, полностью ее проверяю. Если какие-то нужны запчасти, детали, все меняется, но вот данная модель была просто в идеальном состоянии. Вот у нас фоновая стиральная машина перестала отжимать, откачивать воду, и можете услышать максимальный отжим уже на этой стиральной машине. Там у нас еще добавляется вода. Ну, вот таков будет уровень шума, в принципе, у вас при отжиме на 1400 оборотов. Ну, в принципе, думаю, смысла дальше ждать, она уже так на максимальных оборотах отжима нету. Давайте ее выключаем, проворачиваем просто на любую программу, она останавливается, можно еще быстрее остановить ее, ставим на выключение, инверторный мотор очень быстро остановится. Вот.
Проворачиваем на любую программу. Сейчас нам откроется замок, то есть не нужно ждать, пока он разблокирует. Есть функция старт-пауза. Ну вот. И все, можете забирать свои вещи. Еще рекомендация при такой стиральной машине не тянуть дверцу люка здесь, за это место, потому что замок, вот видим, расположен вот примерно на этом уровне, то есть внизу ручки. То есть лучше брать за это место и тогда открывать. Потому что если тянуть сверху, здесь замка как бы нету поры, и можно эту ручку сломать. Это основная болячка данных стиральных машин, потому что пользователи ломают ручки. Ну, в принципе, выключаем ее. Ну, все, что хотел показать, показал по ней. То есть это чисто немецкая стиральная машина. То есть давайте даже сделаем вот так. Думаю, дойдем, доступна у нас будет наклейка. Вот. Видим. Также все коды. Made in Germany. Все есть. Официально стиральная машина из Германии. Вот. Ну, в принципе, на этом видео я показал, что все, что хотел. О технических характеристиках еще будет дополнительная информация в описании, в объявлении. То есть читайте внимательно. Если что забыл, добавлю там. Дается гарантия 4 месяца. Можете обращаться ко мне там по номеру в объявлении телефона или там Viber, WhatsApp, если вам удобно. На этом у меня все. Подписывайтесь на канал, если вам было интересно. Можете следить за моими другими объявлениями. Подписываться на канал OLX или Ria.com. И там еще выставляю свои стиральные машины, технику в основном. Вот. Ну, удачных вам приобретений и до свидания.